общем, друзья, всем большой привет. Вот. В общем, с кусочков, с обрезочков. Чем мне нравится мой род занятий. То, что остается иногда какая-то красота, я могу ее пустить в дело только лишь для себя. В общем, как бы я люблю такие довольно яркие вещи. Вот, и вот, если помните, да, кусочек, кто смотрел, был зеленый кусочек бутера. Вот. Я решил собрать для себя кошелечек. Вот, немножко переделал выкройку. Вот. Усилил клапан на монетнице. Вот. В общем, я так заметил, что монеток я ношу уже довольно-таки мало. Вот. Как-то больше карты, редко налички. Это он все повыбирал, чтобы было что показать. В общем, довольно-таки неплохие торцы. Вот. Наверху кожа, по-моему, Немеси Кота. Вот. Очень шикарная кожа, прям вот она и приятненькая. Она вот что-то типа Minerva Box. Вот, только помягче, чуть потоньше и, знаете, как будто бы с покрытием. Не знаю насчет, ну, по-моему, его там нету, это все красное. Вот, но как бы мне нравится вот ее цвет. Бомбический. Если вдруг кто-то захочет повторить, сможем, но будет как бы довольно-таки дорого. Вот, в общем, такая вот моделька. Всем удачи, всем пока.